Ребята, давненько мы с вами просто вот так вот не сидели и не болтали. Обычно я снимаю вам влоги правильного питания, что я ем, как я готовлюсь к своим соревнованиям, снимаю свои тренировки. Я знаю, что это вам очень нравится, но давайте сегодня просто поболтаем. Я знаю, что за весь этот период моей подготовки, и вообще не только, у вас накопилось очень много вопросов ко мне. И сегодня я решила собрать практически все эти мелкие, но очень важные вопросы и ответить вам на них. Так что, если вам понравится эта рубрика, ответы на ваши вопросы, давайте будем ее делать чаще. Мне кажется, так будет лучше, вы будете в курсе всех событий, что вообще происходит, и я буду стараться отвечать на все ваши вопросы. Так что поехали. Вопросов очень много, так что поехали. Давайте, наверное, начнем с самого главного, конечно, о подготовке. Очень часто задается вопрос, когда же будут соревнования. Мои первые соревнования, мой первый турнир вообще в США по фитнес-бикини будет 20-21 мая. Это 2 дня, и этот турнир называется Европа Орландо Геймс. Если что, посмотрите в интернете прошлые года, и если посмотреть вот так вот по меркам США, то это довольно-таки крупный турнир, то есть это не, знаете, мелкие турниры, когда там в твоей категории 2 человека ты выигрываешь. Нет, там будет очень много участниц, поэтому я немножко волнуюсь, но это такое нормальное волнение. Довольно часто слышу вопрос, когда ты поняла, что хочешь участвовать в соревнованиях по фитнес-бикини. Вот знаете, у меня не было такого, что вот я вот встала утром, и я вот хочу участвовать в соревнованиях. Нет, мы просто вот познакомились с Егором, моим тренером, и решили, давай выступим, давай тебя подготовим, посмотрим, как ты вообще будешь смотреться на сцене. И для меня это лично был какой-то вызов. Я хотела посмотреть, на что мое тело способно, до каких пределов я могу дойти и как может выглядеть вообще мое тело. Для меня вот это было интересно в первую очередь. Что самое сложное в подготовке? Наверное, каждый человек, который узнает о том, что я готовлюсь к соревнованиям, задает мне этот вопрос. Что же самое сложное для тебя? Все думают в первую очередь, что ограничения в питании, но нет. Я бы сказала, что уже на данный период я могу контролировать свой разум, своего маленького такого червячка, который говорит мне: Таня, сожри что-нибудь. Нет, я уже могу это все контролировать. И для меня, наверное, самое сложное — это ожидание. Я вообще не люблю ждать чего-то, и мне уже хочется поскорее выступить. Я не думаю, что я вот готова, я бы еще работала, я никогда не вижу предела совершенству, я хочу еще работать над собой, над своим телом, но мне просто уже хочется выступить. И очень длительная подготовка у нас была на самом деле, мы готовились с декабря. И сколько это? Практически полгода. В основном все готовятся за 15, за 13 недель. У нас этих недель было очень много. И само моральное состояние немножечко уже такое Поэтому моральное состояние, моральная подготовка для меня является, наверное, самым сложным. А питания и тренировки нет. Я от этого только тащусь, и мне хочется еще. То есть мне нужны тормоза иногда. Таня, как ты борешься с тягой к сладкому? Во-первых, я никогда себя не считала вот сладкоежкой. Если, допустим, выбрать из кусочка торта кусок пиццы, я, наверное, выберу больше эту часть еды. Но я хочу сказать, что вот со временем, как я начала уменьшать содержание сахара в своем питании, то есть чистейший сахар, какие-то там подсластители, слишком сладкие фрукты какие-то, то мои вкусовые рецепторы начали отвыкать от сладкого, и на самом деле сахар, сладкое — это вот чистейший наркотик. Вот вы привыкли его принимать в какой-то дозе, ваш организм привык к этой дозе, и если вы потихоньку стараетесь ее уменьшать, то организму не нужна потребность в этом сахаре, и вы меньше начинаете хотеть сладкого. Поэтому, когда люди резко отказываются, ну вот представьте, что вы, вот грубое сравнение, но вы наркоман и резко слезли с дозы. Конечно, вас будет ломать, и вы будете хотеть еще, вы хотеть будете больше. Поэтому старайтесь, если вы от чего-то хотите отказаться, старайтесь делать это все очень-очень постепенно. И в какой-то момент вы поймете: блин, да я как бы и не хочу сахара, я не хочу сладкого так сильно. И если вы попробуете что-то сладкое, для вас это будет казаться таким сладким, просто как какие-то салюты в вашей голове, и
вот вставляет иногда очень сладкие продукты, когда долго этого не ешь. Давайте немножко отвлечемся от спорта, почему бы и нет. Очень часто задается вопрос, чем ты пользуешься в уходе за лицом. Я бы не сказала, что я какой-то фанат каких-то баночек, маленьких кремов для ухода за лицом. У меня с этим все очень просто. Это первое, что я начала делать, это пить много воды. Много воды. Я научилась это делать, слава богу. Я в одном из влогов правильного питания расскажу вам свой секрет. Я не вытираю лицо полотенцем, а промакиваю просто бумагой остатки воды. И моя находка для кожи, для подсушивания каких-то высыпаний, это аппарат Дросенваля, как-то так вроде бы называется. Для кого-то это вообще неизвестная штука, а те, кто знают, что это, наверное, в курсе. Во-первых, я в первую очередь его покупала для волос. Это такая насадочка для волос. И вот эта насадка для лица. Здесь еще какая-то просто палочка. Но я пользуюсь вот этой для лица. Не пугайтесь, но эта штука бьет ваше лицо током. В общем, здесь идет такой небольшой заряд тока, я так понимаю, который помогает возобновить кровообращение и подсушивает все высыпания. Это просто невероятная штука, которая за буквально 2 дня может подсушить какой-то очень большой прыщик или мелкие высыпания. Так что я очень советую тем, кто вот борется с какими-то высыпаниями и хочет попробовать все это подсушить и наконец-то от этого избавиться. Обязательно попробуйте найти в интернете, но еще раз предупреждаю, есть некоторые противопоказания к использованию. Попробуйте все это пробить в интернете и напишите, если у вас такая вот штука. С того момента, как мы переехали сюда с Димой в США, мне очень часто в личных сообщениях пишут с просьбой: Таня, помоги, пожалуйста, купить здесь, в Америке, какую-то косметику, одежду, телефон, какую-то технику и отправь мне. Ребят, я очень бы хотела всем помочь. Во-первых, таких просьб очень много, но на самом деле это очень ответственно и занимает очень много времени, которого у меня, к сожалению, нет. Вообще сейчас все настолько упростилось, что вы можете просто взять и обратиться к сервисам, которые выполняют все эти услуги. К примеру, вы можете зарегистрироваться на сайте почтой.com, и они вам дадут 2 адреса, один из которых находится в полностью безналоговом штате. После получения адреса, будто живя здесь, в США, вы можете заказать все, что угодно из любых брендовых сайтов, и эти ваши все покупочки или покупка придет к ребятам из почтой.com. Потом они уже все бережно упаковывают и отправляют в любую точку мира, при этом дают вам трек-номер, по которому вы можете отслеживать, где находится ваша посылка. Самое классное, чем больше вес посылки, тем дешевле выходит доставка. Или вы, допустим, можете собрать несколько покупок, допустим, в одном магазине, втором, третьем, четвертом, собрать одну посылку, что тоже будет выгоднее для вас для отправки. И, кстати, ваши покупки на складе почты.com могут храниться до 70 дней. Мне кажется, что это лучший вариант, как можно получить желанную вещь, какую-то вашу хотелку здесь из США быстро и безопасно. Очень часто мне задают вопросы по поводу срывов. Неужели за все мое питание, такое кропотливое, продуманное, я никогда не срывалась во время моей подготовки? Вы знаете, срывы с людьми происходят только тогда, когда они постоянно себя ограничивают. Ограничивают резко, ограничивают сильно. Поэтому раз в неделю, наверное, у меня бывает такой мини-читмил. Это обычно какая-то маленькая вкусняшка, вот, к примеру, да, вы тоже меня спрашиваете, что я люблю из сладенького или из чего-то такого вредного. Я очень люблю пончики в 7-Eleven с шоколадом, как это странно бы не звучало. Я люблю пиццу, я люблю брауни, я люблю что-то такое, допустим, хот-доги. Поэтому, если я хочу что-нибудь, я это себе позволяю раз в неделю, где-то, допустим, один пончик, один какой-то бутербродик, что-то такое маленькое укусить и просто успокоиться морально. Это для морального больше состояния, потому что даже в моем случае подготовки морально это сложно, тяжело. И такие вот маленькие вкусняшки, они как-то помогают на самом деле. Понимание читмил — это не значит, что вы вот в один день недели вот целый день жрете. Вот жрете как никогда в жизни. Конечно, после таких читмилов вы не сможете слезть, да, с этого дня, и у вас этот день затянется на недели, и как бы вы потом вспомните: о, it's a real life. Читмил — это вот маленькая какая-то вкусняшка раз
в неделю этого вполне будет для вас достаточно, чтобы просто поддерживать ваше нормальное состояние, моральное состояние, ваше настроение. Кстати, задается вопрос по поводу того, что я буду делать после соревнований. У меня нет в планах каких-то зажоров, там, не знаю, ухода в спячку вместе с вкусняшками. Нет, у меня просто будет правильное питание, и, конечно, добавлю немножко больше углеводов, потому что сейчас у меня практически белковое питание, и я иногда бываю в шоке. А что касается тренировок, то моя цель будет в наращивании еще большей мышечной массы в нижней части тела. Верх меня абсолютно устраивает, но вот я хочу работать над ягодицами и над ногами, чтобы создавать еще лучшие пропорции. Так что это моя цель в тренировках. Следующий вопрос, тоже очень часто задаваемый. Считаю ли я калории, считаю ли я белки, жиры, углеводы, в общем, веду ли я какой-то прям реальный подсчет. Я как-то попробовала, честно говоря, это сделать. Я вам говорила раньше, что я не считаю, я как бы питаюсь так. Смотрю на тарелку, вижу, что в ней, и ем. Я пыталась считать это все, потому что сейчас к соревнованиям это тоже важно следить, особенно за углеводами. Но скажу вам честно, для меня это слишком заморочно. Я привыкла смотреть на тарелку, я привыкла смотреть на порции. Я вижу тарелку, вижу, так, эта часть у меня белок, эта часть у меня углеводы, эта часть у меня жиры. И так я уже понимаю, какую часть углеводов я съедаю за сутки, когда мне нужно ее уменьшать или когда нужно увеличивать. И вообще лучше всегда двигаться вот такими волнами. Сейчас за месяц до подготовки у меня идут волны с углеводами, то есть я поднимаюсь до 100 грамм углеводов в сутки и плавно опускаюсь до 50, потом у меня 100 грамм, 50, 100 грамм, 50. Очень важно, чтобы у вас были волны такие, потому что если у вас будет застой, допустим, в 50 грамм углеводов, это плохо. Застой 100 грамм углеводов – это плохо. Вообще любой застой в чем-то – это плохо. У вас должен работать ваш метаболизм. Белки и жиры в моем питании остаются всегда неизменными. Они ни при каких условиях не меняются, меняются только углеводы. Ну и, конечно же, общее содержание всех микронутриентов, всех элементов в вашем питании должно быть качественным. И термическая обработка очень важна. Поэтому, если вам интересно, как я подробно питаюсь, то добро пожаловать во влоги моего правильного питания. Я вам это все наглядно показываю. Еще немножко о подготовке к соревнованиям. Вы очень часто спрашиваете о том, как будет выглядеть мой купальник, мои каблуки, мои украшения, грим, прическа, макияж. В общем, купальник вы видели, туфли вы видели. Украшения вы видели, да, в моих влогах правильного питания. И вчера буквально мне пришел мой грим, вот такой вот наборчик. Да, я буду делать грим сама. Я не буду заказывать кабинку, там, которая стоит $150. Кстати, у меня есть идея снять в одном влоге правильного питания, наверное, мне кажется, так лучше будет, или отдельное видео. Напишите, сколько мне стоило выступить на соревнованиях по бикини. Так что, если вам интересно вообще, сколько это стоит с нуля, там будет много подсчетов на самом деле. Тоже пишите об этом. И насчет грима, он у меня есть. Насчет макияжа, я все-таки ближе склоняюсь к тому, что я буду делать самостоятельно свой макияж. Тут тоже я могу заснять, в принципе, для вас. И потому что, я не знаю, сколько раз мне делали макияж для каких-то съемок, в каких-то салонах, но никогда мне не нравилось. Никогда никто не сделает лучше, чем сделаешь это ты сам. Но я все еще думаю по поводу своих волос. Я однозначно обращусь к салону, чтобы они мне сделали красиво, с блеском, каким-то с объемом, потому что в этом плане руки, мне кажется, мне не с того места растут. Но я еще думаю по поводу цвета волос. Может быть, я что-то изменю, мне хочется перемен каких-то, не только из-за каких-то соревнований, чисто для себя мне хочется уже каких-то перемен, потому что, я устаю, честно говоря, от одного и того же, поэтому, возможно, что-то изменится, не хочу вас пугать заранее, так что, наверное, это все. Я постаралась ответить на самые важные вопросы, которые очень давно и часто мне задаются в личных комментариях или в сообщениях. Я знаю, что их гораздо больше, поэтому, если хотите увидеть еще один такой выпуск, вы знаете, что делать. Ну и, конечно же, пишите все ваши вопросы в комментариях под этим видео, может быть, несколько сразу. И я, наверное, просто буду открывать каждый раз такое видео с ответами на ваши вопросы, читать комментарии, возможно, отвечать сразу же на самые лайкабельные. И мне кажется, так будет проще и мне, и вам тоже. Так что большое спасибо за ваше внимание, за ваши вопросы. Встретимся в следующем видео. Всем удачи. Пока-пока.